ползет. Алло, это прачечная? Кивсячечная. Он не хочет ко мне на ручки. Он тебя отворачивает. Ну, иди ко мне. Ты хочешь на волю? Мы выпускаем кивсяка на волю. Ненадолго. Куда ты идешь гулять? Все, погулял. Сейчас на меня синильной кислотой поплюет. И я тут останусь. Еще сделать шлейку, поводок. Да. И бирочку повесить с номером телефона, чтобы звонил, если что. Меня держит ногами. Ладно, пусть он пока погуляет. У нас с Мурлоком новая зверюшка. Мурлок, тебе нравится? Морковочку кушает. Бедненькая, голодалая. Называется гигантский кивсяк. У него много-много-много ножек. И он очень дурак, потому что пытается кусать морковку за серединку. Котеич, опять я какую-то фигню принесла, да? Завести бы рыбоник, скажи. Ты бы их любил. Почему-то эта штука совершенно безобидна, кроме того, что она иногда выделяет синильную кислоту. Но мы не будем ее выжимать из нее. Поэтому, думаю, ничего страшного не будет. Кушает всякие овощи, фрукты. И листочки старые, прошлогодние.
Скажи, когда я хоть что-нибудь съедобное-то принесу домой, да? Только не облизывай ее.